Рана длиной в жизнь, рана насквозь, до пят. Труп на полу лежит, это душа моя, это сердце мое разрубленное с плеча. Изменила, ушла, все, хладнокровнее палача. Я остался совсем один, я не знаю, как дальше жить. Заволакивает едкий дым моя жизнь, а она как нить. Где найти в себе силы встать? Как подняться, когда нет сил? Если б мама была жива, я бы помощи попросил. Что она бы сказала мне? Не печалься, сын, все пройдет. Обняла бы слезой в глазах и утешила даже без слов. Плачь, родимый, сердце открой, слезы душу омоют пусть. Смоют ненависть, злость и боль, и уйдет потихоньку грусть. Жизнь продолжится. В мире сём еще очень много дорог. Проходить по многим еще приготовил тебе сам Бог. Можно жизни нить оборвать. Ну, а можно ей что-то сшить. Лишь умелые руки взять тех, кто хуже еще починить. Ты доверься ему. Поверь. Будет он тобой вышивать. Будет гвозди тобой забивать. И шедевры тобой рисовать. Инструментом в его руках быть великая честь, а боль перемелится в жерновах и пройдет, а придет любовь.